Так, ребята, всем привет. В общем, видео будет, показал трактор, но видео будет не о тракторе. Так, видео будет вот о чем. В общем, есть у меня вот такой автомобиль. Renault Megane. Renault Megane, кто знает, GT Line по вот этим дневным огням. Так, в общем, что за видосик? Видосик такой, ребят, засвистел, короче, у меня двигло. Хотела ее продать изначально, это еще до свиста двигателя. Думаю, есть у меня машина, думаю, я на ней не езжу. Думаю, мне такая машина не нужна, думаю, продам. Поменял я масло в двигателе, фильтра поменял. Короче, там сайлентблоки, ездил, менял, все у меня отлично. Решил ее продать, думаю, буду продавать. А потом так получилось, так, машина не битая, идеальная, резина новая, диски, там, я не знаю, там, даже года нет, по-моему, я покупал их летом. Двигатель у меня К9К636, появился свист. В общем, вот машина, ребята, вот такая пыльная. Сейчас я вам расскажу, почему она такая пыльная. Появился у меня свист. Кстати, она не битая, не крашеная, вся в оригинале. Чуть позже расскажу еще тоже. В общем, появился свист со стороны турбины. Здесь стоит турбина, стояла. И дымок, который втягивался в салон и начал газом воняло. Думаю, вот это да, вот это, думаю, я начал машину продавать, а она начала сыпаться. Думаю, не может быть, как она может сыпаться, если она еще нормальная. Там 126 тысяч я ее брал, а сейчас на ней 177 пробега. Вроде бы еще, думаю, живая машина. Ну, думаю, что делать? Ага, ладно, думаю, буду ремонтировать. Поехал до одного хлопца знакомого, до пацанчика. Он думал, турбина, пока вы подумали, постояли. Он говорит, нет, Серега, это турбина, это не турбина, звук у турбины не такой. Ну, думаю, все равно надо разбирать. Тем более, говорит, где-то дымок, это, наверное, какой-то или патрубок, или что-то такое. В общем, думаю, ладно, надо разбирать. Заехал в гараж, поставил машину, посмотрел, полазил в ютубе, есть там такой Сергей, товарищ Сергей, я не помню как, пусть он, если что, не обижается, Сергей, по-моему, Т там, не знаю, не сильно не вникал. В общем, там человек выкидывает много видео про Renault Scenic, Megane, как где что меняется. В общем, смотрел, увидел я там видео, что типа турбину достать вроде все так легко. Думаю, ну буду доставать, думаю. Мозги есть, думаю, руки есть. Гараж есть, инструмент есть, все для этого есть. Думаю, машина мне как бы сильно не режет. Она мне как бы нужна, я не знаю, там, редко. Я вообще не знаю, зачем я ее купил. Хотелось, иномарку купил. А теперь прикол такой, ребят, знаете какой? Купил машину, вырыл яму, называется. Не ожидал, что у меня в гараже будет яма. В общем, ладно, это чуть позже потом расскажу. В общем, турбина. Там пишется все легко. Ой, рассказывается все легко. Берешь турбину, там снимаешь эти патрубки отсоединяешь, всякие крепления там отсоединяешь, шлангочки, тут все там отсоединяешь, там 3 болта, их откручиваешь, один там с-под низу залез, открутил, клапан ЕГР открутил, все открутил. Ну вот я все открутил, ребята. Все, взял. Клапан ЕГР, там вот эти все прибамбасы, дворники, всякие защиты, все разобрал. А турбину, бляха-муха, снять не могу. Там есть на коллекторе один болт со шпилькой, второй болт. Эти я еще открутил как-то.
Этот легко открутил, этот еще с горем пополам. Ну, пацан, ну, ребят, вот здесь третий болт, ну, это жесть просто. Я не знаю, кто его туда засунул. Как я только не пытался его крутить. Я до него достать вообще, во-первых, не мог сразу. Короче, думал, я гадал. Вот здесь стоит под коллектором, под турбиной сажевый фильтр. Вот это баклуша. В общем, кстати, он тоже отличный, у меня все чистенький. Короче, а его-то тоже, он мешает. Думаю, блин, надо его, наверное, снимать. Снимал, думал, как его снимать, пацаны. Вырыл яму. Выкопал яму за полдня. Отогнал машину, помогли, ребята мне немножко подмогли, откатили там знакомые. Я выкопал яму. Вот что и машина такая в пыли, потому что я ее выкатил с гаража. А мне, чтобы яму выкопать, нужно было болгаркой прорезать бетон. Вот я его резал, бетон болгаркой. Вырезал плиту такую, выкопал. Машина в пыли, накрыл вот этой тряпкой, все понакрывал. Так, ладно, яму выкопал. Что делать? Залез под машину, там стоит подрамник, все стоит, ничего ты не долезешь до этого сажевого фильтра. Ну что, решаю, снимаю подрамник. Вот, ребята, снял подрамник. Вот он, подрамник стоит. Немножко позже тоже расскажу. В принципе, хорошо, что его снял. Снял подрамник. Как раз делаю машине ревизию полностью. Кто будет машину покупать, она уже будет в отличном состоянии. Я уже могу и гарантию дать на нее. Так, продолжаем. Чтоб сажевый фильтр вот этот снять, вот он такой на креплениях держится там. Нужно снять подрамник, тот, который я вам показал. Потом выкопать яму. Жесть. До сих пор вспоминаю, как эту яму копал. Жесть. Машину купил, надо яму выкопать. Купил иномарку, яму выкопай, не забудь. Это новый прикол. Когда-то я читал одно видео, там было... Ой, не видео, а описание. Я машину когда покупал, Renault Megane 3, я там хотел еще какую-то машину купить. И там человек писал: не, все хорошо, машина классная, но есть одно но. С первым снегом слезла краска. Долго я с ним смеялся. Ну а тут все классно, ребят. Машина обалденная, все четко. Но купил Renault Megane, выкопай яму. Жуть, короче. Ладно. Короче, так. На чем я остановился? Снял я подрамник там, в общем, много не буду показывать. Как снять подрамник, как снять рулевую колонку, как снять там, блин, блоки, стабилизаторы, там, турбину, всякие, это все есть, но как снять сажевый фильтр, я такого не нашел. Снял я сажевый фильтр и нашел проблему, конечно, я уже и до этого начал доходить. В общем, отсоединил я вот этот болтик, вот он вот здесь находится, кто знает, кто не знает, нет, кстати, наверное, не знает никто. Вот здесь на коллекторе есть болтец, я его открутил, все, турбину достал, немножко, ребята, я вздохнул, сказал, фух, турбина-то классная, разобрал, все, турбина четкая, турбина идеальная, нету ни люфта, там вообще там, ну вот новая турбина. И обратил внимание, что здесь все в саже. Вот в саже, там сажа, все в саже везде, видите, сажа. В общем, что получилось? Получилось, что коллектор, первый, второй, третий, четвертое окно, или наоборот, четвертое, первый, этот, не знаю, короче. В общем, вот это окно, я когда уже коллектор снял, отсоединил коллектор, вытащил его, достал. Конечно, видео я не снимал, как я его доставал, но достал. Там я вставлю фотку, попробую вставить. Снял я коллектор и увидел одну штуку. Вот он, ребята, вам и свист. Прогорела прокладка. Вот, пробила прокладку. Вот она в саже. Прокладка пробитая. Она металлическая. Тонкий металл. И вот она свистела. Я списался с человеком, с Сергеем.
Он мне говорит, просто так прокладка прогореть не может. Смотри, это в принципе он молодец, он прав. Просто так прогореть не может, посмотри коллектор. Ну, я взял коллектор, поставил на стекло. Да, действительно, у меня вот это окно на коллекторе было немножко деформированное на коллекторе. Так, я ж ему пишу, что за фигня. Он говорит, да, бывает такие случаи, проверь ЖБО. Тут вторая комедия пошла. Что такое ЖБО? Я ж думал, это какой-то агрегат, какая-то штука, там отвечает за нагрев коллектора. Короче, ребята, я в интернете искал, что такое ЖБО, находил какие-то воротники у царей, у царевишнов. Короче, ужас, дворники высвечивало. Я ж ему пишу, Серега, я не понимаю, что такое ЖБО. Он мне говорит, это защита на дворниках. Короче, ребят, ЖБО это походу это какая-то вот, или вот та защита, которая ставится под стеклом, вот здесь, которая где-то вот здесь, вот так, она вот так вот ставится, я потом буду собирать, покажу. За что она отвечает? Она отвечает, тоже такая обычная защита, но она жесть. В этих машинах, вот в Renault Megane, там, в Ценниках, там, или я не знаю, еще там Ниссаны какие-то есть. За что она отвечает? Ливень, когда идет, и поток воды, она отводит вот в эти окошки. И вода не попадает. Вы же видите, как удобно поставили коллектор, вот он стоит. И он прям над лобовым стеклом. И вот если большой ливень, и это ЖБО не справляется, или еще там что-то, короче, вся вода идет через верх по двигателю и туда на коллектор. Если коллектор горячий, сильно горячий, то металл крутанет по-любому. Вот такая вот байда получилась у меня. Всего лишь прокладка. Я ж ему пишу, тыры-пыры, сколько это может быть. Короче, вся фигня. А он ответил, что где-то 12 тысяч ремонт. Жесть. Прикиньте, прокладка 240 или 300 гривен. И отшлифовать коллектор. Отшлифовал я тоже, по-моему, за 200 гривен, если не ошибаюсь. Да, 200 гривен. Мне его фрезернули. И получается, я должен за это отдать 12 тысяч гривен. Так знаете, что, ладно, 12 тысяч ты подал бы. А тебе ж могут... У меня уже были такие случаи. Я не просто так это говорю. Я когда-то... У меня до Renault Megane была Шкода А5 FSI, 2-литровый двигатель. И я его отогнал на СТО. Ну, я такой жук, конечно. Я перед тем, как отгоняю машину на СТО, я бывает беру на турбине, на коленвалах, если могу, на шкивах, на всяких таких агрегатах, которые можно снять и заменить. Я бывает насечечки ставлю. И вот я поставил насечки, и у меня поменяли мне некоторые детали. Я ездил разбираться, но тяжело это потом доказать. Потому что тебя просто выгонят потом со СТО и все. В общем, представляете, прокладка прогорела. Ты отдаешь им нормальную машину с классным, например, там сажевиком. Ты отдаешь им машину с классным, например, там ЕГРом четким, который работает. Турбина идеальная. Тебе ее соберут. Ты заплатишь 12 тысяч гривен, только тебе еще скажут, там турбина была плохая, а ты турбину, может не скажут, может тебе всунут турбину галимую, там, чтобы ты месяц на ней поездил и все. Да, вот это самое страшное, что может быть на СТО. Так что, ребята, еще раз говорю, купили машину, выкопайте яму. Учитесь, мужики, учитесь, надо делать самому машины, а то будут на бабки разводить. Прокладка прогорела, меняем двигатель. Так, ладно, короче, видео еще будет. Так, что может там недорассказал, спрашивайте, потому что тоже на эмоциях. Знаете еще в чем прикол? Разобрать-то я разобрал. А соберу ли я это все? Не, соберу, куда мы денемся, машина-то нужна.
Да и все есть. Ладно, если чего-то не хватало. Так, собираем. Теперь собираем. Так, собираем. Так, коллектор устанавливаем. Все, я сейчас беру. Моя задача. Еще покажу, ребята. Ай, бля. Хорошо, что снял этот подрамник. Увидел я порванные. Видите, сайлентблоки порванные. Вот, видно их, да? Порванные. Заказал я сайлентблоки. Вот новые поставлю. Потом рычаги. Ну, не знаю. Как по мне, так резинка отличная. Сальник этот отличный или сайлентблок. Но я все равно купил новые. Уже вот один поставил, а один еще нет. Буду новые ставить. Так, диски у меня новенькие. Я на них проездил только полгода. Резина новая. Толком как бы я на ней не ездил. Зимой я не езжу на машине. Я вообще на этой машине толком и не ездил. Я ездил в магазин, на море. В магазин и на новую почту. Вот для чего мне эта машина. Так что сейчас я ее сделаю. Заведу и буду продавать. Что буду продавать? Да мне не надо такая машина. Мне хватит Жигуля, наверное. Может, яму зарою. Шутка. Яма, наверное, уже пригодится для любой машины. В общем, как-то так. Так. Ладно. Все. Будем собирать. И потихонечку я буду выкладывать видео, как я делал что, потихонечку. Так что сейчас первая моя задача. Поставить коллектор. Установить коллектор. Поджать. Потом поставить сажевый фильтр. Установить сажевый фильтр. Ну и потихоньку будем собирать. После сажевого фильтра коллектор поставлю, буду сажевый фильтр устанавливать. Включусь. Так, ребята, коллектор установил, поджал. Все идеально. Так, теперь нужно установить вот такая вот защита, не защита, а кронштейн. Он находится вот здесь. Это кронштейн, на который на вот такие уши, короче, вот они. И здесь есть еще одни уши. Вот так вот, короче, вот так. В него вставляется сажевый фильтр. В общем, продолжаем. Так, ребята, продолжаем. Поставил я на эти кронштейны крепление сажевого фильтра. Думал ставить сажевый фильтр, но забыл. Нужно же теперь поставить, получается, турбину. Потому что если я поставлю сажевый фильтр, я не смогу турбину установить. Так, ну теперь, как обещал, пойдем глянем на турбину. Сейчас будем ставить турбинку. Так, мало ли, человек, который захочет брать, не поверит, а так я ему покажу. Так, ребята. Так, вот турбина. Вот турбина двигателя. Я вытащу сейчас клееночку и на место поставлю. Так. Хочу показать вам. Там нет ни тертости, ни потертостей. Не. Тот, кто понимает, тот увидит. Люфта нет. В общем, люфта нет. На шлифовочности тоже нет. Ничего нету. Обычно, если турбине хана, то там есть и стружка, и шлифовка.
Все четенько. Так, есть. Есть. Все. Сейчас будем устанавливать турбину. Турбина устанавливается сверху. В общем, ничего сложного. Берется турбина. Теперь уже ничего сложного, когда уже все разобрали. Теперь вот эту турбину ставим сюда и зажимаем. Так, включусь позже. Так, ребята, продолжаем. Установил я коллектор снизу. Протянул все болты снизу. Теперь для того, чтобы поставить сажевый фильтр, нужно сначала поставить защиту. Вот такую на коллектор. А сверху защита держится на двух болтиках там на коллекторе. А сверху защиты поставить турбину. Так, турбина у меня в отличном состоянии. Кто понимает, увидит. Нет никакой там ни шлифовки, ни стружки. Блин, как это правильно показать? Вот. Ни люфта, нет ничего полностью. Все идеально. Это я уже все проверил. Это я так вам просто показываю. Так, есть. Поехали. Устанавливаем защиту, устанавливаем турбину. И залазим под низ, устанавливаем сажевый фильтр. Так, ребята, вот поставил я крепление для сажевика. И вон там есть отверстие. Где? Короче, ребят, плохо видно. Вот тут это одно отверстие. И там где-то он второе. Туда мы сейчас закручиваем болтики. Это мы закрепляем защиту. Вот интересно, защита есть на коллекторе, а все равно на нее попала вода. Вода попала. Эта вода может попасть, ребят, не только... Хотя, наверное, нет, только, наверное, сверху. Я просто думал, что вода может попасть и снизу на коллектор. Но тут подрамник, я думаю, это сложно. Может быть, вода плюхнула как-то сбоку, с колеса. В общем, аккуратно надо ездить, в лужи не влетать, объезжать большие воды. Я представляю, когда покупаем машину с США или за границей, они топливные. Представляете, как можно попасть на машину, купить машину, новый пробег, все четко, а она была где-то на горячем двигателе, с горячим двигателем она влетела где-то в лужу. Это, короче, жопа, а не машине уже будет. Так, все, продолжаем. Смотрите, защиту закручиваю и буду устанавливать турбину и закручивать турбину. Все мелочи не буду снимать, как бы неудобно. Кое-что поснимаю. Если что, спрашивайте, буду рассказывать. Так, ребят. Вот я за вот этот я болтик говорил, что его нереально было открутить, если бы здесь был сажевый фильтр. Смотрите, с той стороны находится трубка. С этой стороны находится тоже болтик, неудобно. Тут еще сажевый фильтр, вот такая баклуша. В общем, жесть. Так, все. Турбину я поставил. Турбину поставил. Просто еще не прикручивал. Сейчас показываю. Соединяем теперь турбину с трубкой. Сейчас снимаю все вот эти клееночки, свои затычечки. И будем устанавливать турбину. Так, все. Турбина пошла на установку. Отключаемся. Так, ребятушки, продолжаем. В общем, поставил сажевый фильтр. Как устанавливается сажевый фильтр? Раком, боком, короче, криво всовываешь ты его туда. Вот так засовываешь. Когда ты уже поставил крепление. Потом на сажевом фильтре есть такая защита. Ты под эту защиту вставляешь вот этот хомуточек. Там
есть такая петелька, в петельку вставляешь, руку просовываешь, вставляешь одну, вторую, все. Теперь мы его сейчас вот так соединяем, скручиваем, зажимаем эту защиту болтиками. Тут 4 болтика, 1, 2, 3, там вверху 4. И будем уже потихонечку собирать все внизу. Руль устанавливать, крепление, трубу поставим. В общем, потихонечку. Дальше буду снимать. Сейчас я буду устанавливать сажевый фильтр. Мне надо поставить сажевый фильтр внизу, закрепить. И вот здесь с турбой соединить. И всяческие вот эти прибамбасы. В общем, как они называются, я не знаю. Но, короче, можно все делать, если хотите. Наблюдайте дальше. Так, ребята, продолжаем. Так, защиту закрепил. Перед тем, как хомуты поставил. То есть, перед этим, перед защитой хомуты поставил. Туда вставляются. Зажал. Поставил защиту, закрепил кабеля. Один провод, второй провод. Все на место ставлю. Установил гофру с прокладкой новенькой. Так, все, крепление зажал, все протянул. Закрепил трубу, 2 крепления. Осталось только его теперь на подрамник зажать. Так, здесь сажевик. Сажевик поджал. Так. В общем, вот так. Все. Внизу все сделал, кроме рулевой, подрамника, там стабилизатора, руля. В общем, пока внизу все. Перехожу наверх. Все, что внизу сделал. Турбину зажал. Сажевый фильтр. Все. Перехожу наверх. Так, ну, наверху. Сажевик сделал. Сажевик закрутил к турбине. Сейчас буду подсоединять патрубки. В общем, потом покажу, что буду подключать. Пока так. Так, ребята, машинку запустили. Собрал все. Думал, не соберу, но собрал. Машинка запускается, работает все отлично. Сразу все ошибки поуходили. Получается, и ошибка у меня была, будто типа сажевый фильтр забитый. А на самом деле это был просто перепад давления. Все, получается вот так. Турбину поставил. Защитки, защита турбины. Клапан EGR. Там, короче, всю эту байду я поставил, все собрал. Заменил помпу. Помпа, ремни. Все тут заменено. В общем, все идеально четко. В общем, все. Машина работает отлично. В общем, все. Смотрите дальше. Будут еще разные видосики. Всем пока.